вечно спит в снегах. Грозных данов войско появилось всем на страх. Эйвор воин отважный скликает воронов на пир. Кажьей кровью сладкою. Что вечно спит в снегах, грозных данов войска появилось всем на страх. Эйвор вот. Yeah.
devil is often. Снова я нашел следы исполинов. Король дозволил мне, и я буду молиться Богу, чтобы этот свет признали святым. Сияющие камни — орудие того, кто говорит со мной. Я ищу единство всех его святых творений. Странное.
Раздавлен насмерть. Вот так невезение. Вряд ли он страдал. Осторожнее. Больше всего я жажду побеждать врагов с тобой. Бейся вместе со мной, воин. За славу, добычу и Вальгаллу. Thank you.
видимо, заперто с той стороны. Муженек. Опять рыбачит? Так он мне говорит. А потом приходит, проиграв все до нитки. Боюсь. Это твой муж ходит рыбачить под утесами? Да, все верно. А я торгую его уловом. Хочешь свеженькой рыбки? Я нашел его. И где он? В чьей-то постели? Отрабатывает долг? Мертв. Повздорил с разбойниками, а те скинули на него валун. Нет! О, бедный мой! И я теперь без гроша! Вот, возьми кольцо. Я снял с него, оно твое по праву. Кольцо его матери! Дурак! Бедный, славный дурак! Спасибо! Хоть это у меня есть! Стоило мне замуж выходить! Осталась вдовой без гроша и товара на продажу! Бедный дурачок! А ведь... Нет, требую! Пошли мне соперника для Хольмганга, чтобы я испытал себя! Я жду твоего воина, кролик Локи! Скажи, чтобы встретился со мной на площади! Это и есть воин, которого ты выбрал для Хольмганга, кролик Локи! Выглядит достойно! Я, может, и воин, но этого кролика впервые вижу. Да, я давно уже готов! Ну давай, в бой! Убью! Ладно, и что же кролик Локи пообещал тебе? Богатство? Славу? Честь? Кролик молчал. Последуй его примеру. Куда это ты, Локи?
полным-полно плутов. Он вечно будет в дураках. Нужна твоя помощь, Сюнин.
Я не этого ожидал. Здесь лучше не шуметь.
Отлично, Тиран. Thank you.
Меня превзойти. Кто решится попробовать? Для тебя стихи. Ты же так их любишь. Послушаешь? Твои ясные очи. Два блюда. Только вместо еды на них звезды. Берта, хватит! Ты меня совсем не понимаешь! Уходи! Двин, я вся горю, сердце! Иди прочь, Берта! Альдвин, ты хочешь украсть моего Альдвина? А, ну конечно, ведь он так ослепительно хорош. Несчастная любовь? Он прекрасный цветок, а я ничтожный червь. Мои слова не разжигают его чувств, он все так же холоден. Просто слова не те. Гляньте-ка. Раз ты такой умный, открой мне двери его сердца. Он пивовар, так? Восхвали его мастерство. Вот так хитрость. И как я сама не подумала. Даже дурень последний знает, где лучше эль. Упоительно свежий, как весною капель. И бедняк... И король его обожают. Альдвина за него до небес прославляют. Что за слова о моем Эле? И что за сладкий ангельский голос? Кто из вас сложил эти стихи, а? И стихи, и голос были ее. Я и не знал, что ты так складно сочиняешь стихи, Берта. Входи! Хочу послушать еще. Спасибо. Возьми, я сделала это для Альдвина. Теперь мне это ни к чему.
I went and stand to my probe test from Leicester. With thanks, Anna. Интересно, что бы. Ну! Полно стражников. Thank you.
Да прославит тебя Скальды. Кангартус! Йоу! Йоу! Сильная тут стража. Thank you.
Yeah!